Огромные очереди на заправках или отсутствие бензина – это уже проблема. Но самое страшное – это то, какой бензин зальют вам. Потому что если бензин сомнительный, машина сразу станет ехать хуже. Пропадает тяга, появляется детонация, двигатель работает неровно. И водитель не всегда понимает, что причина может быть именно в топливе. В таких ситуациях может помочь присадка, повышающая октановое число. Она помогает повысить устойчивость топлива к детонации и сделать работу двигателя стабильнее. Реально, детонация — это типа когда взрывается. Заказать такую присадку вы можете у нас на Oil4U. Пишите нам, мы подскажем, какой вариант выбрать.